Шишки в костре зажигаются, в розочки превращаются. Какое красивое мгновение, краткое, к сожалению, кем-то украденная мечта, шишка из костра, та, не все ли равно уже кем, ведь мгновенно превратится в тлен. Будущее подгоняет, как шишки в костре сгорая, как розочки алые, грехи большие и малые. Пусть грехи самоубийства сгорят, всех тех, кто попал за это в ад, их мечта лишь миг, живя в огне, как птица феникс возродится на земле. Птицы счастья перья из хвоста обычного индюка, или жар птицы сказочной, каждая мечта даже малая, как без хвоста ей жить, кому верить и что любить, ведь птица счастья без хвоста, курица, что в самолете подана.